Мы продолжаем брать интервью у томских предпринимателей. Сейчас мы в офисе у Олега Протасова. Здравствуй, Олег. Привет. Вот скажи, пожалуйста, как ты вот докатился до такой жизни и стал предпринимателем? Когда и почему ты открыл вот свой бизнес? на самом деле, свой, свою предпринимательскую деятельность я начал, ну, как еще участь еще студентом с своими друзьями как-то открыли компьютерную сеть, вначале подключали так друг друга, чтобы играть в компьютерные игры, а потом как-то сеть выросла, выросла, и я сейчас так скажу, что мы года через четыре стали крупнейшей компьютерной сетью в свое время. Потом в кризис, перед кризисом 2008-го мы ее продали ну, на максимуме возможного тогда стоимости за абонента, другому провайдеру Томскому. И получилось так, что потом я пошел работать обычным инженером. Поработал, понял, что годик поработал, понял, что это меня не мое, то, что возможность принимать решения, быть ответственным за себя, это как бы более мне близкое. Да и как бы понял, что моих знаний будет не хватать, чтобы как-то крутиться и открыть свое дело уже без партнеров, партнеры потом появились как уже в этой сфере. пробовал много чего, начиная от продажи китайского барахла, mm -hmm. китайских телефонов, там электроники какой-то вот, суперинтересный, ну заканчивая были варианты до продажи тюльпанов оптом вот. А как вот ты заработал свои первые 100 тысяч ну, вообще в принципе? Первые 100 тысяч получились именно от продажи компьютерной сети. А потом, если вот брать текущий момент, последние полтора-два года я занимаюсь тем, что у меня есть организация, которая монтирует, которая монтирует компьютерные сети. Сигнализации. Ну, собственно, вот этим мы сейчас и занимаемся. Основное направление — это видеонаблюдение и компьютерные сети. Хорошо. Вы брали клиентов на свою компьютерную сеть? Когда начинали в 2004-2005 годах, интернета не было как, как такового в Томске. Только у избранных была возможность подключиться к сети на 100 мегабит. Это считалось, ну, чуть ли не повезло человеку. Расклеивали объявления массово, по, по нескольку раз. Накрывали целые районы прямо объявлениями. Ну, как бы там нанимали помощников, давали им клей ПЛА, и там за ночь весь район был исклеен объявлениями красивыми, с яркими лозунгами. По сравнению с конкурентами, которые клеили, ну, в общем, мы вкладывались в рекламу, там закладывали свои машины, которые были. То есть заложил машину, все деньги в рекламу. Через три месяца деньги отбивались. Ну, в оборот шли. Он, он, он машину забирал, да? да? Да. Понятно. Так, а вот что было легко? Вот что легко в своем бизнесе? Что было легко? легко приходить на работу, ну, в смысле, в свой офис. То, что ты знаешь, что это твое, и ты чувствуешь, что это не твоя обязанность, а твое желание. А что тяжело в бизнесе? Тяжело то, что ты планируешь, а потом возникает момент, когда ты не знаешь, правильно ты делаешь или неправильно, вот такая подвешенная ситуация, и иногда кажется, что ты как бы болтаешься как цветок. Uh -huh. Так, ну и что бы вот ты посоветовал тем, кто еще вот хочет, только желает? Что бы ты посоветовал тем людям, которые хотят открыть бизнес? Uh -huh. Напутственные слова какие-нибудь. Да? Что бы я посоветовал? Наверное, выбирать сферу, которая будет зажигать. Иначе через какое-то время просто перестанет. Пропадут всем внешние мотиваторы, все тренеры исчезнут через, через, после окончания всяких обучений. Пропадут возможность, пропадет интерес от книг, которые они возбуждали, ну, читая их, мотивируя. Останется только то, что действительно тебя зажигает. Mm -hmm. Хорошо, спасибо, Олег. Да. Пожалуйста, спасибо.